Скрипка издергалась, убрашивая, и вдруг разревелась. Да так по-детски, что барабан не выдержал. Хорошо, хорошо. А сам устал, не дослушал скрипкиной речи, шмыгнул на горящий кузнецкий и ушел. Оркестр чужо смотрел, как выплакалась скрипка без слез, без такта, и только глупая тарелка влязгивала. Где это так, это как это? Но когда геликон на меддороже потный крикнул, дура, плакс вытри! Я встал, шатаясь, полез через ноты, под ужасом с губы ветер зачем-то крикнул: «Боже! Боже!» Бросился на деревянную шею. Знаете что, скрипка? Мы ужасно похожи. Я вот тоже ору, а доказать ничего не умею. Музыканты смеются, влип как. Пришел к деревянной невесте. Голова. Мне наплевать, я хороший. Знаете что, скрипка, давайте жить вместе. А?